Иное измерение русской культуры. Скиталец. Закипела в сердце кровь. Читает Евгений Бразов-Брушковский. Закипела в сердце кровь. Я идти сбирался вдаль. И пошли со мной любовь, дружба, радость и печаль. Три подруги гнали прочь, молчаливую, как ночь, нелюбимую печаль, но меня ей было жаль. И неслышную стопой в отдалении она всюду кралась за мной, одинока и грустна. Те же спутницы мои пели, словно соловьи, но в дороге роковой все расстались со мной. Изменила мне любовь, дружба сгинула давно, в сердце стынуть стала кровь, в сердце сделалось темно. Радость скрылась той порой. Я иду в глухую даль, и осталась со мной неразлучная печаль. Читано по изданию «Скиталец», том 1, «Рассказы и песни», издание 4. Издание Товарищества «Знания», Санкт-Петербург, 1903 год.